Сильный непрекращающийся кашель, бронхит, ларингит, трахеит– это все конфликты территориального страха или угрозы. Даже если мы находим и устраняем конфликт, который привел к симптомам, а кашель не прекращается, то часто бывает так, что сам кашель или боль в горле воспринимаются нами как новая угроза. То, что опять на нас напало, то есть вторичный конфликт. Разрывайте порочный круг, и симптомы значительно снизятся. А больше информации о ГНМ и естественном выздоровлении у меня в телеграм-канале. Там я еще подробно разбираю диагнозы и симптомы и отвечаю на вопросы. Ссылка в описании.